А вы помните те времена, когда мы еще не знали, что такое пицца? И не успев прийти из школы, мама вручала авоську и посылала в хлебный за ароматным батоном. До дома, конечно, уже батон доходил покусный со всех сторон, но зато потом из него делали самые простые, но самые вкусные горячие бутерброды. Для батона нам понадобится мука, сыворотка, дрожжи, сахар и соль. Берем холодную сыворотку, но только не уксусную. У меня из-под домашнего ферментированного творога. Добавляем дрожжи и даем чуток постоять раствориться. Далее муку. У меня универсальная, высшего сорта. Теперь слегка перемешать, но не вымешивать. И прямо с крюками убираем на аутолис, в холод. Далее кратковременно вымешиваем тесто. Я это делаю миксером для сокращения времени замеса. Теперь я добавлю спелое тесто, но это не обязательно. Этот шаг можно пропустить. Хлеб получится точно таким же, только чуть менее ароматным. И рецепт спелого теста точно такой же, как и этого хлеба. То есть, когда вы замесите это тесто, то отщепите маленький кусочек и отправьте в холодильник до следующего раза. Теперь добавляем сахар по минимуму и опять кратковременно вымешиваем. Добавляем соль и продолжаем замес. В процессе желательно проверить температуру теста. Хотя если у вас действительно была холодная сыворотка, то все будет в норме. Продолжаем замес теста до развития клейковины. То есть тесто должно стать гладким, блестящим и настолько эластичным, что можно растянуть до прозрачного состояния, и оно не порвется. С миксером на это ушло чуть меньше 4 минут. Ну а вручную я бы справился где-то за 20. Ну и в конце выкладываем тесто на стол. Оно, конечно, со всех сторон будет очень липким. Таким оно и должно быть. Поэтому отбиванием и складыванием пополам несколько раз мы как бы натягиваем верх теста, делая его менее липким. Только главное, чтобы верх всегда смотрел на вас. Если перевернете тесто, то оно опять станет липким. И самое важное, ни в коем случае не используйте для борьбы с липкостью дополнительно муку или растительное масло. Это кардинально меняет рецепт. Хлеб получится, но другой. Единственное, что можно использовать, это вода. Она у меня в пиале под рукой. Смачивайте ей руки и скребок, и все будет отлично. Теперь чуток округляем тесто, отправляем в миску, накрываем и оставляем на полчаса. Через полчаса опять смачиваем руки и скребок, делаем складывание и убираем на расстойку до увеличения в объеме как минимум в 2 раза. Время специально не скажу, так как оно может значительно отличаться от множества факторов на вашей кухне. Главное — это ждите увеличения в объеме. А при какой температуре это делать, тоже надо решить самим. Ведь чем выше температура, тем быстрее подойдет тесто. И не стремитесь за скоростью, ведь чем дольше будет процесс ферментации, тем более ароматным, богатым разными вкусами и легче усваиваемым будет ваш хлеб. Далее делаем формовку хлеба. Тут уже можно слегка подпылить стол мукой, разровняйте пласт теста и сложите его конвертиком, чтобы закрыть липкую сторону, и скрутите в рулет с натяжением. И чем лучше получится натяжение при скручивании, тем более округлый и не плоский получится батон. Уложите заготовку на пергамент, подоприте бока и отправьте на последнюю расстойку до увеличения в 2 раза. И тут уже можно в местечко потеплее. Как заготовка подошла, присыпьте мукой. Так легче делать надрезы, тесто не будет тянуться. И отправьте примерно на 30 минут в разогретую духовку до 230 градусов. И сразу уберите жар до 200. А в конце за 10 минут до 180 градусов. Также можете подать пар. Это сделает корку более хрустящей и красивой. При остывании хлеб не накрывайте. Это приведет к смещению точки росы, что ухудшит качество корки и приведет к более быстрой порче. Для начинки понадобится чеснок, яйца, сыр, сосиски, огурцы, томатный соус, майонез, батон, укроп и перец. Дальше все просто. Натираем сыр на крупной терке, добавляем 1 яйцо, томатный соус, но не кетчуп, майонез, пару зубчиков чеснока, сосиски или колбасу, или что есть мясного в холодильнике. Это очищаем от шкурки, нарезаем кубиком, также и огурцы кубиком, но лучше использовать соленые, а не маринованные. Это будет тот самый вкус. Все тщательно перемешиваем и теперь нарезаем хлеб на 12 ломтиков, или сколько получится. Хлеб, кстати, сделан по мотивам латгальской булки, согласно ГОСТам от 1986 года. Получился он очень ароматным, мягким, с тягучей коркой. Прям вот вкус из детства. 2 горбушки сразу съел, не удержался. Выкладываем хлеб на противень
Накладываем нашу начинку, примерно по 2 столовые ложки на ломтик. Разравниваем, и если осталось лишнее, то можно с горкой сверху еще наложить. И отправляем на 10-15 минут в разогретую до 200 градусов духовку. А тем временем нарежьте укропа или любой другой зелени. К этим бутербродам очень подходит тимьян, тот же чабрец. Горячие бутерброды, только что из духовки, сразу посыпаем перцем и укропом, чтобы жар успел подхватить ароматы зелени и перца и разнести этот запах по всему дому. Тем временем, пока стынут бутерброды, можно заварить индийского чая с кусочком сахара, пару свежих помидоров в прикуску. И вроде бы получился обычный бутик с сыром и колбасой. Простой хлеб, практически на воде. Но именно воспоминания от детства из прекрасного далека делают его поистине особенным. Хотя у мамы все равно вкуснее. На этом все. Спасибо, кто досмотрел до конца. Ставим лайки, подписываемся. И помните, что нет секретных рецептов. Вся соль в деталях.